Возможно, вы не правы, и вам это докажут. Не, заново, все хорошо. Первый пик, он стратегически простой. Распаковывает все хорошо. А это нормально или не нормально? Ну все. Всем привет, я Сережа G. Сегодня мы с вами немножечко подрафтим. Драфт – довольно-таки важная составляющая любой компетитив игры. С нее начинается эта самая игра, и благодаря этим 5 минутам драфта можно очень облегчить себе задачу, а можно, наоборот, очень сильно осложнить. Если ваша разница в силе соперника не очень велика, то, возможно, вы и проиграете игру, уже закончив драфт. Такое тоже происходит. Порядок пика и бана время от времени меняется. Это делается для того, чтобы сбалансировать первый пик и второй пик. Первый пик, соответственно, называется так, потому что ты начинаешь стадию бана, и, как правило, ты делаешь свой первый пик. Второй пик ты уже отвечаешь на действия противника. И так же, как и стороны в доте, компетитиве имеют довольно разные винрейты, они отличаются, потому что сбалансировать стороны сложно. Также и драфт-стадия, она всегда относительно дисбалансна. И в моем представлении всегда есть преимущество у того или у иного пика. Как бы не старались разработчики сбалансировать этот момент. Неважно, про какой патч мы говорим, про какую последовательность мы говорим, всегда будет одно и то же. Как вы можете наблюдать, есть закрывающие пики. Вот я их выделю, наверное, вот 8. Это 8. Почему он закрывающий? Он идет после этих 2. После этого нет никаких пиков, идут баны. То есть это очень сильный момент первого пика. И вообще любого, даже если будет другой патч. Все, что закрывает, все, что пикается после, это все, в моем представлении, усиление драфта. Все, что открывается, это некая слабость. Но вокруг этого всегда можно работать. И даже вот этот вот first pick, в моем представлении, в зависимости от патчей, он может быть даже более выгодный, несмотря на то, что вы первый вскрываете здесь героя. Если в мете есть очень сильные герои, то их выгодно вскрыть первыми или взять быстрее, чем враг. Даже если на них враг найдет ответ, если эти герои достаточно сильные, то вам это будет выгодно. Давайте открою, наверное, реплей нашей недавней игры против Virtus.pro. Просто на примере этой игры, скорее всего, какие-то элементы покажу драфта. Не буду вдаваться в баны. Это баны, скорее всего, связаны с индивидуальным предпочтением команд. Безусловно, каких-то героев более выгодно скрывать первыми, какими-то героями было бы приятнее закрыть стадию, какие-то герои, возможно, бы и не были пикнуты в первой стадии. Это все элементы, наверное, можно назвать довольно высокого уровня. Для того, чтобы их понимать, нужно просто лично прочувствовать, и тогда это будет все очевидно. Но то, о чем я хочу поговорить, это вот как пример героев первого пика. Мы начинаем драфт-стадию с пика Кентавра. У нас этот Кентавр, как правило, никуда не флексится, на небольшое отступление. На драфте довольно ценятся, в моем представлении, герои, которые могут играться несколько позиций. Если вы открываете ваш драфт или просто выбираете героя, который может быть как мидером, так и оффлейнером, или как мидером, так и суппортом, или любые переменные позиции, любые взаимодействия между ними, где они могут менять линии. Это невероятно помогает вам на драфте. Из-за того, что враг, видя вашего героя, не имеет достаточной информации о том, как ему взаимодействовать с этим героем. Он может попробовать его закрыть на линии, но вы этого героя поставите на другую позицию, на совсем другую линию. Получается, то, что взял враг, совсем неэффективно, как минимум, на линии против этого героя. Как ответ на это? Просто стараться брать героев, которые эффективны по игре. Неважно, какой этот герой позиции. Да конкретно в этом случае мы берем Кентавра. В других регионах я видел, даже в СНГ, наверное, регионе, вполне возможно, что этот Кентавр мог бы играть другую позицию, не только позицию 3. Наша команда это не практикует, но мы не расстраиваемся, потому что считаем Кентавра довольно-таки сильным персонажем этого патча, даже если он играет против контрпиков. Это вот пример того,
как первый пик, несмотря на то, что вы вскрываете вашего героя, может идти вам на пользу. Вы просто ухватываете очень-очень сильного персонажа в вашем представлении. Возможно, вы не правы, и вам это докажут, то, что этот герой не такой уж и сильный, но идеологически мы очень довольны тем, что взяли здесь Кентавра на first пик. Тем более, скорее всего, если мы его не возьмем, Virtus.pro его возьмут в 2 других пика. И, скорее всего, все равно тоже они не будут менять этого героя на другую позицию. Он все так же у них будет позиции 3. Очень сильная позиция 3. Virtus.pro отвечают Магнусом. Довольно-таки популярная стратегия сейчас Магнусом в патче 7.29c. Этот герой тоже у них может быть несколько позиций. Зная команду Virtus.pro, это может быть мидер Магнус и оффлейнер Магнус. Скорее всего, оффлейнер Магнус, но мы держим в голове, что это также может быть мидером. То есть, несмотря на то, что Virtus.pro не очень любят флекс-героев, то есть героев, повторюсь, которые меняют свои позиции. Они любят ультимативно показывать, что вот, мы идем к вам этой линии, нам все равно, что вы с этим сделаете, мы поиграем в свою игру и победим вас на своем личном скилле. Мы вот такие вот бесхитростная молодежь. Мы держим в голове, что это мидер. Здесь, скорее всего, по моей памяти, мы возьмем Лину. Лина тоже как пример очень вариативного персонажа. Не могу сказать, что это довольно-таки идеально, что мы ее берем вот здесь, в 8-й, в относительно сильной позиции, потому что в идеале хотелось бы взять героя, под которого потом ты дашь баны, и вы его укрепили. То есть вы его закрыли, враг не сможет на это ни на что ответить, и у вас есть вот 3 бана, чтобы поработать над его усилением. Поработать над усилением Лины практически невозможно, да и не нужно. Этот герой в этом патче может играться практически любой позиции. И это просто сильный лайнер. Дуэт Кентавра и Лины, он довольно сейчас популярен. Это просто ультимативно сильная линия. Нам даже все равно, что они потом возьмут. И конкретно здесь баны идут не под усиление Лины, а просто героев, которые могут быть эффективны под Магнатавра. Под Магнуса, извините, Магнатавр. В первой дуэте. Но, повторюсь, эта Лина, в принципе, может быть и на любой другой пик. То есть ее здесь позиция, в моем представлении, не самая удачная, но с этим ничего не поделать. Но я бы предпочел, чтобы здесь был бы герой, которого мы могли бы подкрепить банами. Но конкретно в этой игре это не имеет смысла, потому что, скорее всего, у нас баны так или иначе должны быть, чтобы у них не было хорошего героя под Магнуса. Герои все равно останутся, но те, которые, как минимум, еще, возможно, самые эффективные. Вот, как минимум, да, самые эффективные. Здесь берется Тени. Мы, опять-таки, не понимаем, что это такое. Это может быть... Навряд ли Virtus.pro сделает 4 Тини, но если мы абстрагируемся от команды Virtus.pro, то, в принципе, эти все герои могут быть абсолютно разных позиций. Это может быть и 5 Леон, это может быть и 4 Леон, это может быть и 4 Тини, и 2 Тини, и керри Тини. Здесь мы ставим ставку, что это либо керри, либо мидер. В идеале бы здесь нам, скорее всего, уже ответить тоже нашим мидером, чтобы сохранить некий баланс героев. Условно, здесь есть 2 кор-персонажа и суппорт, и у нас было бы здесь 2 персонажа и суппорт. Но, скорее всего, мы хотим взять нашего мид-героя попозже, чтобы у него была получше игра, и он такой более специфичный у нас будет. Это, скорее всего, Бэтрайдер, и мы в него уже здесь целимся. Мы не хотим облегчить их задачу, и чтобы у Бэтрайдера была сложная игра. Мы хотим его сделать полегче. Так что мы выбираем взять Рейскинга. Безусловно, мы показываем уже наш керри-потенциал, что вот он Рейскинг, и вот они могут по керри-потенциалу нас переиграть, но мы плюс-минус видим линию. Мы не думаем, что они все же поставят уже здесь Магнуса мидл, делаем некую ставку на то, что мы видим лайн, просто добираем Рейскинга в стратегию против Магнатавра. В худшем случае он просто получит РП и умрет, и воскреснет. Это не так уж и плохо. Даже сейчас рассказываю, лишний раз убеждаюсь, что в первый пик в этом патче из-за того, что у тебя есть 3 закрытия, выглядит объективно сильнее. 3 закрытия круче, чем 2 закрытия. К тому же ваш первый открывающий герой на first pick, то есть вы можете схватить представление одного из самых сильных героев в мете раньше противника, что тоже является для вас бонусом, а остальную полдрафта просто закрывать. Сделано это было потому, что в прошлом патче второй пик, в моем представлении, имел некое преимущество, но сейчас, мне кажется, преимущество первого пика, оно
разрыв стал слишком большой по сравнению с тем, что был. Но, может быть, я не прав. Здесь мы берем Бэтрайдера, мы уже в целом планировали его брать еще с Пикатини, но хотели подзадержать, чтобы у него была более простая игра. Это, скорее всего, связано со спецификой Бэтрайдера, что, в принципе, герой может быть гораздо менее эффективным, если против него наберут хороших, банальных героев. Но если герои против Бэтрайдера плохие, то Бэтрайдер становится невероятно сильнее по сравнению с тем, чем он является, когда против него есть хорошие герои. Так вышло, что у них все еще в теории может быть керри под Магнуса, но Тини не очень хочет играть, скорее всего, Бэтрайдера мидовый, поэтому мы делаем ставку на то, что мы не хотим, чтобы у Бэтрайдера была плохая игра, и даем 2 бана на Пака и Квапу. Хотя прекрасно понимаю, что, скорее всего, они могут, в принципе, здесь добрать и себе керри-героя также под Магнуса. Но в целом нас это устраивает. Потому что, повторюсь, у Бэтрайдера будет хорошая игра, у нас точно уже здесь выстраиваются относительно сильные линии с разными комбинациями, и им придется ластпикать керри. Керри, которые закроют Кентавра на линии, их и так крайне мало, а тут еще и прошла вот эта стадия, где абсолютно разные керри банились, поэтому в целом, даже зная результат игры, лично меня эта драфт-стадия полностью устроила. И сейчас, в принципе, гляжу на это свежим взглядом, она меня устроила. Нюансов по драфту относительно много. Чтобы не искать новый реплей, могу просто накинуть, что, скорее всего, сейчас с 2-го пика вам нужно иметь в запасе довольно приличное количество комбинаций ультимативных линий. В моем представлении ультимативная линия — это такая, которую ты вскрываешь, и при этом считаешь, что большую часть матчапов вы постоите ровно, может быть, даже лучше. И какие-то есть буквально несколько вариаций, которые могут действительно создать вам неприятности, но для этого у вас есть баны. То есть вы должны вскрывать ультимативные линии и сетапить баны. Это даже звучит не очень удобно, но это то, как оно есть. То есть в этом плане сейчас 2-й пик действительно довольно-таки сложный и строится на каких-то уже заготовленных раздрафтах и раздратованных мини-связок героев. 1-й пик, он просто стратегически простой. Решаем выбрать Дазла. Мы понятия не имели, что здесь будет Void, и я не думаю, что Void здесь самый удачный герой. В принципе, несмотря на то, что Void эффективный Бэтрайдера, Void не очень эффективный Врискинга, в Войду довольно-таки сложно играть в Дазла, если не прыгают на Дазла. При этом с линиями им тоже потяжелее. Может быть, им стоило скрывать своего керри-персонажа раньше. Я бы, наверное, так бы делал, но я не игрок команды Virtus.pro, и это абсолютно их дело. С вами был Сережа G. Надеюсь, вы хорошо провели время. Я прекрасно провел время. Смотрите другие видео на нашем канале. Спасибо. Косметика на 3000 рублей. У меня Лина. В башке огонь. В глазах огонь, в душе огонь.